Ну и чё, надо? так да, ну да, но тебе потом сдавать эту ёбаную хуйню надо на оценку, чтобы школу окончить. Понимаешь? То есть тебе надо сдавать какую-то хуйню, которую какой-то мудила выдумал больше 100 лет назад. То есть просто из головы. Так это побольше, побольше. То есть... А, кстати, я знаю, когда нас заставляют сдавать хуйню, которую выдумал какой-то мудак чуть больше 100 лет назад, прямо из головы. Это логика называется, эта хуйня. Смотрите, смотрите, блядь. Смотрите. Учебник, блядь, по логике. Учебник, блядь, по логике, ребят, смотрите. Эту хуйню выдумал долбоёб, блядь. Полный дегенерат, ёбаный, блядь, гомосек, фрёги, блядь, долбоёб, который был платоником ебучим. Смотрите. Смотрите, книжка по логике. Логика, блядь. Видите, да? Давайте импровизацию. Логика. Умственно отсталый долбоёб дал нам какие-то непосредственно правила. Дал нам какие-то правила. Непосредственно. Ёбаный, блядь, дебил, короче. Идиотина, полный, блядь, идиот, короче. Дал нам правила ебучей логики, блядь. И говорит нам, блядь, как нужно не просто говорить, как, блядь, мыслить нужно. Правильно, блядь, мыслить. Правильно мыслить, понимаете, блядь? Правильно мыслить. Вы задумайтесь об этом. То есть одно дело правильно говорить, это, ну, вроде бы не очень значимо, блядь, как правильно мыслить. Кто не мыслит по этой книжке, тот, блядь, мыслит неправильно. Знаете, что я думаю об этой хуйне, блядь? Логика полная хуйня, блядь. Сейчас. Сейчас, тупо, блядь. Логика хуйня, ребят, запомните. Нахуй логику, блядь. Нахуй этих логических долбоебов. Логика полная хуета, блядь. Логика, блядь. Нахуй. Вот так вот, блядь, логику. Логика хуйня ебаная. Запомните, ребята, об этом. Логика полная хуета. Логика хуетень, блядь. Полная. Для полных долбоебов. Огромное количество прескриптивных ебучих высказываний, которые нам говорят, блядь, надо делать так, надо делать, блядь, так. Да это полная хуйня. Это то же самое, что, блядь, правила русского языка. То же самое, что следовать правилам русского языка. Нет, блядь, никакой разницы между тем, чтобы следовать логике или правилам русского, блядь, языка. Вот, блядь, разрываю нахуй эту хуйню для дегенератов. Логика нужна только умственно отсталым долбоебам. Кто, блядь, пользуется логикой в своих рассуждениях, вы хуи сосете и только это делаете. У вас нет свободного, блядь, мышления. Вы идиоты, которые подчиняются системе какого-то долбоеба, который придумал эту хуйню чуть-чуть больше 100 лет назад. Просто долбоеб сказал, блядь, правильно мыслить вот так. Нахуй логику. Он его, блядь, знает. Акселератор продолжает меня троллить. Рвать книги — это преступление против знаний и природ. Пишет она. Поехали. Рвем книги. Еще раз будут такие высеры, как бы я буду рвать книжки. Короче, вы сами виноваты. Еще не жалко. Ищем, что не жалко. Сейчас, кого бы слить? Кого бы слить? Джек Лондон? Да, давайте Джека Лондона. Что у меня тут? Джек Лондон сочинение. Джек Лондон сочинение. Джек Лондон сочинение. Так, какие тут сочинения у него? Белое безмолвие, сын волка, Северная Одиссея, прощай, Джек, страшный та-та-та-та-та, бурый волк, хуёлк, толк. Блять, я все равно эту хуйню читать не буду. Так. Поехали. Я мог бы отправить эту книжку в библиотеку. Но вместо этого мне придется делать вот так вот. По страничке, блядь.
Рвать книжки это преступление, да? Я совершаю преступление только что. Совершаю, продолжаем совершать преступление против человечества, против знания, против природы. Я выступаю против природы, против знания, против человечества. Вот это я понимаю. Вот это мне по кайфу. Вот это кайфно. О, да. Уф, да, деточка. Против человечества. Против природы. Против знания. Хорошо. Ай, как хорошо. Ай, как классно. Человечество, блядь, природа, знание, все, все, все побеждается таким образом. Александр, ты назло делаешь или правда не любишь природу? Мне похуй на природу, мне похуй на книги, мне похуй на знания. Напоминаю, блядь, что ваши догмы относительно знания не свойственны абсолютному скептицизму. Мне поебать. Меня, правда, теперь бы эту хуйню надо все выбрасывать куда-то. Но это другой вопрос. Как бы. Я бы этого просто не стал делать, потому что мне лень. Но вы меня заставили, вы меня акселератор заставили, вот она, книжечка, превращается в маленькую штуку. Мне это, блядь, хуйню всю выбрасывать еще как бы придется. В смысле мгновенная карма подъехала? Что? А. У меня Библия есть, кстати. Чё там написано, не вижу. Блять, представьте, каково девственница, у которой Шадов первый, блять, что? Что, блять? Да, вы меня заставили, я мог бы этого не делать, акселератор. Но благодаря вам Джек Лондон отправился на тот свет, и его никто никогда больше не прочитает. Бедный Джек Лондон, от Джека Лондона не осталось ничего. Джек Лондон погиб. Вот что осталось от Джека Лондона. Блин, сколько можно нахуй? Джек Лондон заебал. Не, Заратустру, у меня его нет уже, кстати. У меня он и так порван был, но не мной. За мои книги платить придется. За мои книги придется платить. Я могу рвать свои книжки. В смысле, я перекладываю вину. Вы мне сказали, что это, блядь, преступление против природы. А я, блядь, преступник, нахуй. Я в этом смысле, я всегда выступаю против природы. Я, блядь, приступаю, блядь, природу. Вот, я совершил преступление против ебаной природы. Вот так вот. Раз, два, три. Вот во что превратилась эта книжка. Она была прекрасна. Она была хороша, она была красива. А вот во что превратился учебник по логике. Вот во что он превратился. Учебник по логике, Джек Лондон. Джек Лондон. И учебник по логике. Джек Лондон. Вот так вот. Вот что происходит, если вы связываетесь с Шадовым. Если природа связывается с Шадовым, вот что от нее остается. В аттестационное удостоверение кандидата наук порвешь, нет.